Ребята приобрели данную печку под названием, банную печь под названием Костер. Вот она. Вот так она выглядит изнутри. Ребят, я бы хотел посоветовать, чтобы эту печку никто не покупал. У нас получилось так, что через буквально полгода пришлось выдергивать оттуда двумя руками вот этот зольный ящик, потому что вот там внутри вывернул металл, он деформировался и заклинил зольный ящик. Я пытался его как-то выдернуть, в итоге пришлось дергать двумя руками, потому что ничего хорошего не получилось. Я не смог его выдернуть, пришлось дергать. И вот посмотрите на эту красоту стоимостью за 20 тысяч. Вот это костер, печка такая была красивая, когда мы ее поставили. А это буквально через год вот она превратилась вот в такую хрень. Вот такое вот говно сыпется из нее. Вот название этой печки. Ребята, я вас очень прошу, не покупайте, пожалуйста, вот это. Я вас очень прошу, не покупайте. Когда-то вот в документах изначально я прочитал после покупки, что почему-то в этой печке нельзя разжигать дубовые, клен, дуб и какие-то полена, которые, вернее, сорта деревьев, которые выдают очень большой жар. Я вот не пойму, это какая такая банная печь, в которой нельзя сжигать вот такие поленья. Печка была приобретена в Самаре, по-моему, в Печи Хаус. Да, что-то такая фирма была, производство Новосибирск. Изначально мы поехали покупать теплодаровскую печку банную, но в магазине нам посоветовали взять эту, типа, тут что-то по-другому получше она сделана. Знал бы я это, я бы ее в жизни не купил. И вот сейчас получается то, что у нас стоит котел теплодаровский, дома уже мы пользуемся им 4-й год. Печь травяная для отопления, у нас нету никаких проблем. Мы, то есть, очень хорошо, она работает и все хорошо с ней. Вообще 5-й год, она идеальная печка. А вот посмотрите на новосибирское производство печи Костер. Эта хрень прогнила изнутри. Смотрите, что с ней творится. Это буквально за год использования, ребят. Год. Через год она стала вот такой. Я хочу выкинуть эту всю печку и поставить, не знаю, наверное, поставлю трубу. Сварю из трубы, которая будет служить год. Единственное, что в этой печке осталось блестящее, вот это. Все. Все, ребята, ничего хорошего в этой печке нету. И не будет. Я вас очень прошу, не покупайте эту печку. Это не печка, это говно полное. Ребят, честно вам говорю, это полная хрень.